Сначала ползли непонятные слухи, что кто-то поехал к сеструхе-свекрухе и там почему-то застрял. И вроде бы даже вернуться пытался, но ехал на день и на вечность остался, дорогу домой потерял. Потом в новостях объявили, что город на месте. Мы сразу купили приборы смотреть широту, долготу. Но ночью под нами планета качалась, и мы засыпали, и что-то случалось, и ветер звенел на лету. Приборы ломались от сырости, что ли, что делать мы жили, готовились к школе, скупали пеналы и мел. Пути зарастали, слабели сигналы, но дел было много, а времени мало, а ветер звенел. Потом, когда радио полностью стихло, мы вместе собрались с Серегой и Михой на тайном моем чердаке. Мы взяли печенье, веревку и компас, точнее, от компаса старенький корпус, нельзя же идти налегке. Чем ближе к окраинам, тем холоднее казалась земля, и все ниже над нею колтун облаков нависал. Вдали огоньки городские горели, а ветер уже не звенел, а скорее ревел, завывал и плясал. Серега сказал, что пойдет на разведку, мы ждали, держась за какую-то ветку, я помню шершавость ее. Веревка и компас исчезли с Серегой, мы ждали, потом мы обратной дорогой молчали, шагая вдвоем. И ветер звенел, становился все тише, никто не спросил про Серегу, а Миша печеньем спокойно хрустел. Мы больше ни с кем никогда не расстались, мы вместе рождались, потом вырастали, мы вместе растили детей. Однажды мы молча на кухне сидели, был вечер, была середина недели, и ветер звенел за окном. И дети, играя, как ветер, звенели, и вдруг замолчали, потом зашумели, и тут же отправились в дом. Смотрите, смотрите, мы тут откопали коробочку, будто бы кожу в металле. Смотрите, записка достать. Бумага от времени стала серее, мы глянули мельком, привет от Сергея, и дальше не стали читать.